Как избавиться от кашля в домашних условиях? Как избавиться от кашля простыми домашними средствами, которые всегда под рукой в вашем доме? Начнем с лука, который известен своими лечебными свойствами. Но мало кто сможет себе позволить съесть головку лука. Ну а ребенку как это предложить? Но если вы порежете мелко эту головку лука и засыпете ее сахаром, вы получите лечебный сироп, который можно дать и детям, и себе. Итак, одну головку лука мелко порежьте, сложите в чашку или банку, добавьте 2-3 столовые ложки сахара, прикройте крышкой и подождите, пока лук пустит сок. Принимайте по столовой ложке 3 раза в день, детям доза меньше, по чайной ложечке. Как избавиться от кашля простыми домашними средствами? Рассмотрим следующее средство. Оно тоже связано с сахаром. Это очень давний рецепт, но его пользу признают все, кто это средство применял. Возможно, вам этот рецепт тоже знаком, но не лишним будет еще раз о нем послушать. В столовую ложку возьмите немножко сахара, подержите над газом или электроплитой, или поставьте в чашке в разогретую духовку. Растопите сахар до коричневого цвета. Получится так называемый жженый сахар. И вылейте то, что у вас получилось, в чашку с горячим молоком. Сразу перемешайте до полного растворения жженого сахара. Поскольку рецепт этот старый, то в нем рекомендовалось брать сахар кусковой. Для результата не важно, какой вы будете растапливать сахар, но из рафинада удобнее делать жженый сахар. Это из личного опыта. Жженый сахар отлично справляется с кашлем и с больным горлом. Следующий рецепт немножко сложнее в том смысле, что в нем больше ингредиентов, но все они есть на вашей кухне. Закипятите стакан молока, добавьте в него столовую ложку сливочного масла и хорошо перемешайте. Добавьте столовую ложку меда, перемешайте до полного растворения и добавьте в конце пищевой соды на кончике столовой ложки. Пить этот напиток нужно настолько горячим, насколько у вас получится, как это позволят ваши вкусовые рецепторы. Еще один рецепт. Возьмите черную редьку, разрежьте ее пополам и удалите ложкой часть сердцевины. В освободившееся пространство заложите несколько ложек меда. Когда редька пустит сок, ваше лекарство готово. Следующее простое домашнее средство от кашля – это малина. Польза малины при простудных заболеваниях известна всем. Благодаря салициловой кислоте, содержащейся в ягодах, малина обладает способностью сбивать температуру. Чай с малиновым вареньем отлично согревает и обладает патагонными свойствами. Термическая обработка не лишает ягоды целебного действия. Вы можете справиться с простудой, употребляя варенье из малины. Но лечебными свойствами обладают не только ягоды. Веточки малины хорошо справляются с кашлем. Нарежьте веточки малины, заложите их в термос и залейте кипятком. Через 6-8 часов вы получите напиток яркого малинового цвета, который поможет вам справиться и с кашлем, и с простудой. Пить горячим. С помощью природных средств можно избавиться от множества недомоганий. Просто о них нужно знать. Если вы считаете, что вашим знакомым тоже может быть полезна эта информация, поделитесь с ними, нажав на иконки под видео. Смотрите другие видео на канале, ставьте лайк, если понравилось видео, и делитесь в комментариях своими рецептами. Всем хорошего настроения и крепкого здоровья!